гастролюючий цирк, цир, а піто правомосіті запрошує всіх бажаючих на дуже цікаву виставу на воєнно-політичну тему. І так в Україні йде війна. Чоловіки борються і боронять батьківщину на сході. Українські жінки та дівчата прийшли до банку ВТБ, аби просити гроші на підтримку українського війська. Майкраху. является банкир. А вот и банкир. Чего пришли? кахло выхухоли. Выхухоли. Спасибо. Банкиры, Украина в небезпеці. Украина потребует допомоги. Поможи нашим воякам с грошима на Я на это сам пойти не могу. Я должен посоветоваться с шефом Владимиром чем? Чем? Love... Не, Владимир о чем? Что нас нельзя так говорить? Ну что? Ну кому кому микрофон давать? Алло, банкир! Алло, шеф! Банкир! Звонит тебе. Ну, перешел. Добрый день. Его Карликова императорская величность Володимир Володимирович Хеллоу! Хохлам денег не давать. Мы все пора. Подожди, подожди. Это мои слова, что сюда Ваша э, карликовость. Тут хохлуши пришли, денег просят на войско свое, хохлятское. Да. Хохлам денег не давать. Мы сепарам деньги даем. Сейчас придут за длинным гублем. Длинным? Длинным. Неправильно. Первый сепар, да, наш первый сепар? На. Ребят, батя, дай денег. Да. Что-то нас сепар на Зеленском. О -о -о. Идите. У вас на Украине наш человечек есть? К нему обратитесь. Он вам сколько надо даст? Другим мы все ним поругаемся. Такое... Такое... Какой? Какой у вас? Сам ты мелкий. Это ж его карликовая величность император Хайло. Ваша карликовость. Дай денег. У вас на Украине наш человечек есть. К нему обратитесь, он вам сколько надо даст. Слышь, чувак, тут нас твой старшой прислал. За деньгами. Господа, я, я скажу вам, по вам я вижу, что вы наши люди, Ри, лицари, лицари русского мира всегда рад помочь на, на богоугодное дело. На дело. Да, да. Тихо ты тих, тих. да, да. Спасибо, барыга. Что, ничего не аплодирую? А, аплод... Длинный рубль. <laughs> О, день не есть. Пошли в гастроном. Военторг, не так. Так, братишки, сюда, сюда, Торговец усим наинеобхиднейшим для сепарил Трест Русский мир. Нас тут прислали. Так, чего? Чего вы используете покупать? Нам, нам, знаешь, водочки. Водочки. Так, водочка. На орешка кедровая хорошенькая. Автоматов и это на дорожку. Нет, на томатах и на, дорожку, да, да, на, на, на дорожку, дорожку, дорожку. На дорожку. На да. дорожку. На дорожку. На дорожку. На дорожку. Спасибо, что? спасибо, приятель. Не, дорожку, не забуду, бред, на спасибо. На дорожку. Вы же длинного рубля отдайте. Что ж вы же так быстро? Ой! Бизнес есть бизнес. Я не надо, наверное, отдавать, ну что вы не понимаете, мы да. робим. Мы потом заберем. А, хороший рубль. А, видите, хороший фигурль, да. За Россию! За Россию! За Россию! А! За. А! За... А! За... А! На лапа лапа лапа. -лапа. А! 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 Идите,

Слава Україні! Слава! Слава нації! Героя! Як кажуть наші сусіди, сказка лож, давній намек, Добрим, а може, ти не молодцем, но намек. зараз дійсно в Україні йде війна, і всі бізнесмени, які тут працюють на нашій землі. І неукраїнські бізнесмени, на нашу думку, мають все ж таки визначитися. Або вони за Україну, чи вони проти. Що вони фінансують? Чи вони фінансують загарбників, чи вони фінансують все ж таки ту армію, на чиїй землі вони тут працюють, тих людей, за рахунок яких вони тут живуть? І наш меседж дуже простий. Або ви працюєте в Україні, заробляєте на українцях і цим же ж українцям допомагаєте. Або, будь ласка, чемодан, вокзал Росія. Слава Україні! Слава нації! Слав... Державний слава України! Ні? От... Потім. Пардон. Спочатку плач ревнивий малоросійських, тобто українських дітей. Будь ласка, ні, ну потримай. Пораз спеціально готував текст, так що це це